А, Прошли, а, ну, собственно, цель проекта – написать сообщение друзьям в различные соцсети с одного сайта. Детали не а, Приветственное сообщение. Ну, логично, я нажимаю «Вход». Так, выбираю соцсеть. Сижу я ВКонтакте, поэтому через оттуда. Так, так, так подгрузился в интерфейс. Ну, вот. а, еще, ну и так, интерфейс готов. Я вижу выберите собеседника, чтобы начать общение. Список собеседников, так понимаю, слева. Вот этому я начну писать сейчас свое сообщение. А, я думал, это уже Нет. сделано. А вот, стало активно. На я ввожу на сообщение на и отправляю его. <соединяя> так, отлично, сообщение отправлено. Вот, и ответ пришел. <соединяя> отлично, так. Допустим, я хочу поискать кого-то другого, и поищу его в твиттере. <мыл> так, добавляется ли в твиттер, он что-то нифига не помещается, давайте-ка я сверну в контакте, так можно? Того же ну поэтому я выбираю вот этого контакта и отправляю его сообщение И вот уже спешит ответ. Собственно, я получил ответ и все сделал, написал свои сообщения обоим друзьям и могу спокойно душой выйти.